Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:25, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Погода сегодня была очень даже хорошая, солнечная, не так уж тепло, конечно. Снова не посмотрела, сколько было точно градусов. Сейчас на моем градуснике +1. Но нет ветра, и такой уж холод не ощущается. Было солнышко. В общем, нормальная весенняя погодка, как я обычно говорю. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная, такая же, как и в предыдущие дни. Сирена включается, сегодня гудела долго, но, слава богу, все спокойно. Вот сейчас завыла Буся. Кто-то спрашивал, как она мяукает. Слышали? Можете послушать. Никаких бахов я сегодня не слышала. Вот что это происходит. Вот. Бегает. Видите? Никаких бахов я сегодня, друзья, не слышала. Все в городе стабильно, все нормально. Все продолжает работать, ездит транспорт. Наши люди живут своей обычной жизнью в этой сложной обстановке. Сегодня, друзья, мы все-таки поехали к кумовьям. Решили собраться, отметить все-таки 8 марта, потому что вчера был рабочий день, они работали. Буся, как не стыдно. Ничего особо я не снимала, потому как, сами понимаете, еще нет ни цветочков, ни листочков, нечего снимать. Людей там было немало, поэтому, немножечко чего-то сняла. Посидели, отдохнули, встретились со всеми друзьями, знакомыми. В общем, все отлично, все прекрасно. Жизнь продолжается. Несмотря на всю сложную обстановку, люди стараются и отдыхать, и праздновать, и просто жить. Ну, посмотрите, что делает. Она сегодня мне, видите, она сегодня не дает мне снимать видео. Вот так вот. А знаете, из-за чего? Я вам сейчас расскажу. Мы ее выпустили на балкон, уехали к кумовьям и забыли открыть балкон. Приехали домой, и она была на балконе все это время. Часа 3 точно было. Впустили ее, и вот это она сейчас такое вытворяет. Наверное, мстит нам за то, что мы ее забыли на балконе. Ничего с ней не случилось, на улице не так уж холодно. Шуба у нее есть, погуляла, посидела. Сейчас покушала хорошо, ну вот только бесится. Видите, не дает снимать мне видео. Едем к кумовьям. Мне говорят, что ты одно и то же снимаешь. Ну а что мне еще снимать? Андрюша, он сзади сидит. Сегодня такой напыщенный. Решили встретиться за сколько времени. Я сегодня, друзья, смотрите, челку выставила, вот так сделала шапку. Молодуха, прям молодая. Почки уже набухают, уже скоро распустится. Вот так вот. Красота, все-таки весна. Видно, что весна. Вот приехали, собачка. Собачка на месте также охраняет 2 двора. Вот так вот. Ну что ты, собачка? Что ты скулишь? Что ты хороший? Скучно тебе, да? Тебе скучно, охранник. Хороший. Я погладила, но я боюсь. Вроде бы собачка такая не агрессивная, но все равно. Пошел. У кума все на месте, аисты на месте, сосна на месте, все прекрасно. Все как всегда. Все растет. Отлично. Сирена гудит. Куда от этой сирены денешься? Ну, вот так вот мы приехали. Вот такой стол накрыли. Мы с собой тоже, конечно, привезли. Оказывается, 8 марта. Собрались праздновать. Все родственники их здесь. Так что, то, что я и говорила. Вчера рабочий день, а сегодня отмечаем праздник.
Снимаю мужа. В костре что-то переворачивает. Фу, воняет. Снимать сейчас, друзья, нечего. Все еще пустое, голенькое. Вот там, правда, что-то растет зеленое. Наверное, чесночок или лучок. Не знаю. Вот здесь вот. То ли лук, то ли чеснок. Росточки он. Котик ходит. Вот этот вот серенький. Видела и того уже. Так вырос, который котенком был. Ну, куда-то он убежал. Не видно. Да, кися? Да, хорошо, конечно, летом, когда все зелененькое, все красивенькое. Сейчас такое так себе. А вот он прибежал, маркиз, который был маленький, помните? Которых я из рук кормила. А, они уже одинаковые по величине. Кс-кс-кс. Котики, кисечки, где ты был? А, маркизик. Пошел. О, уже какой взрослый. Гляньте, что делает. Лезет на меня. Ты что? Кися, куда ты лезешь? Ты что? Отцепляйся. Когти ж какие. О, дает. Мясо все пожарили, а это дети попросили, купили колбасу. Чтоб мы им пожарили. Колбаску. Типа на огне. Как она называется? Колбаска куряча с часничком. Угу. Вот. Попросили И сколько там пожарить. грамм? А ну-ка. Сколько грамм? Полкило. Полкило колбаски. Так что Андрюша жарит. Ну, мы вышли подышать воздушком. В принципе, хочется уже быстрее, чтобы на улице, да? На улице совсем другое дело, Ну, чем да. то в хате сидеть, в квартире. Дымка понюхаем хоть. Это кот из самых молодых, наверное, да? Ну, это которые... Самые молодые. Или нет? Нет, это которые средние. А, до того, были. да, Да, один же ж у Один них что- остался, еще один у тот же ж котенок остался. Один Но он остался. тут бегал, игрался, сейчас Ну, нету. так он и есть. Нет, тут не такого цвета. Да. Да, немножко не такой. Куда-то убежал. Маркиз или как они его назвали. Ну да. Ой, у меня сегодня причесочка, друзья. Я упала с самосвала. Нет, это не, Зачем ты дунул? это не так называется. Когда самосвала Зачем не ты так. дунул? И так красавица, а ты еще дуешь. Называется, я была на коровнике, меня резали языком. Нигде ни на каком коровнике не была. Она прилязанная, все прилизанная. Прилязанная. Ну а что, я ж в шапке была, это я вышла. Скажи, муж, как хорошо в своем доме, да? Хорошо? По-моему, я, по-моему, тебе давно это говорил. Вышел на улицу, вообще замечательно. Угу. Ну что, надо на старость что-то думать. А мы и так вроде не молодые. Ну вообще, думать. Продавай квартирку, покупай хатынку. Сейчас как-то продавать. В общем, надо думать, да? Ну думайте, думайте, думайте. Ну, Сидим, друзья, накрыли стол. пригласили нас. И кумовья, Кумовья нас и пригласили. тесть, и сестра Светы. Ну, в общем, тут много людей. Отмечаем 8 марта сегодня. Да? Ну, да. 8 марта это такое дело, что женский праздник, куда от него не Слава денешься. богу, все вроде бы тихо, ничего нигде не слышно. Ну, пасмурно, я вам скажу. Пасмурно, да. Пасмурно. Ну, не холодно, оно и Не, не не сильно холодно. по Только температуре. возле костра стоит, А, и ну да, холодно. возле костра, наверное. На грудь приняла, конечно, не холодно. Что я приняла на грудь? Ну, что ты рассказываешь? Ну, Где, да? ну, это не шутник, это, то есть шутник. Постоянно шутит. То так тебя кто-то со стороны послушал бы, и могут же поверить, понимаешь? Ты иногда Правильно. такие вещи Ну, говоришь. правильно. Такие Вообще. есть. Ну, что я буду врать? Тем более такую аудиторию. Конечно. Не, ты всегда правду говоришь. Приехала домой с подарочками. К 8 марта тесть кума подарил шоколадку, и сестра с мужем кумы подарили вот такую тарелочку, сироп до кавы и соляночку вот такую вот классненькую. Маленькие подарочки такие, очень приятно. Так что 8 марта сегодня у нас продолжилось. Очень хорошо отметили. Супер.
На сегодня, друзья, все. Новостей больше нет. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно. Сейчас ничего нигде не слышно. Всем тишины, мира, добра, тепла, крепкого-крепкого здоровья и всего самого-самого доброго. Всем до завтра. Пока-пока.